Здравствуйте, а это камин? Здорово. Это вообще-то бар-камин. Можно сидеть у огня и бухать, даже если у тебя ипотека. А настоящий огонь есть? Ну, огонь фейковый, зато бухло настоящее. А зачем вообще бар в камине? Ну, чтобы ты далеко за коньяком не ходил, мебель должна быть умнее хозяина. Ха, понял, базар, беру. Все, давай, отлично.